Волшебный рецепт аптекаря для тех, кто часто болеет трахеитом и бронхитом. Стоит он копейки, а помогает быстро. Необходимо купить в аптеке таблетки от кашля, они так и называются. Грудной эликсир, нашатырно-анисовые капли. В стакане растереть 2 таблетки, добавить 1 десертную ложку эликсира и залить 2 столовыми ложками горячей воды. Все перемешать и выпить. Принимать 3 раза в день за полчаса до еды и за 2 часа до сна.